Дорогие друзья, испокон веков известно, что люди с большой энергией, то есть те, которые привязаны были к определенной силе, которые стали святыми, стали покровительствовать этой силе после смерти, они обладают очень большой энергией, и эту энергию можно использовать во зло для человека. Это порча на две тюрьмы. Такая порча на самом деле существует, когда человек попадает в передрягу, не обязательно в тюрьму, но у него могут быть судебные процессы, против него все будут собираться, и все сплотятся, и друзья, и враги, и все у него будет идти вверх дном и вверх тормашками. В конце концов, это приведет его к большим проблемам с законом, с людьми. Растут недовольство, растут ненависть, растут роптания вокруг, растут сплетни. Один суд, второе разоблачение, третий, и дальше само пошло и поехало. Нужно обижать икону. А как это сделать, я объясню. Но обижайте не вы, а тот человек, который вот на этой фотографии изображен. Вот здесь. Этот человек обижает икону. Берем именную икону, либо изображение именной иконы. Эта порча существует, она есть в реальности, но те слова, которые были в этом ритуале, мне не очень подошли. Я сделала более сильные сама. Я сделала свой ритуал на основе технологии, именно техники вот того времени, древности. Это древняя порча. Ее применяли в очень древние времена, когда человека надо было отправлять на каторгу. И получалось. Фотография человека ставится. Это именная икона. Это святая Елена, императрица, мать Константина Великого, принявшая христианство. Ее еще называют апостолоподобная Елена. Святых Елен было много, но первейшая и самая первая — это императрица Византии Елена. Вот. Императрица она. Переворачиваем икону. Ставим напротив фотографии. После того, как вы обидели икону, то есть икона видит фотографию человека, который заставляет ее поклоняться перед собой, то есть перевернула вверх головой, да, обижает икону человек, чью фотографию икона видит. Когда вы это прочитаете 3 раза, соединяйте фотографию, спрячьте где-нибудь. На следующую ночь еще раз сделайте 3 ночи подряд. Я вас уверяю, что человек в скором времени будет иметь огромные проблемы, и денежные, и судебные, и с властями, и с людьми близкими, и с друзьями, и на работе, и везде. Если его не посадят, то у него доля будет просто каторжника в любом случае. Итак, начали. Не я икону обижаю, не я святую оскверняю, а ты ее обижаешь, а ты ее оскверняешь, а она тебя проклинает, судьбой тюремной награждает, порчу на тебя тюремную прилепляет, долю твою отнимает, первый раз отправит в казенный дом, в тюрьму, каторгу. Во второй раз отправит в казенный дом, в тюрьму, каторгу. А там ты сама пойдешь и погибнешь. Обиженная святая, исполни сказанное. Закрою свое дело, никому не перебить. Кто решит перебить, тому не прожить. Заклято. Не я икону обижаю, не я святую оскверняю, а ты ее обижаешь, а ты ее оскверняешь. Она тебя проклинает, судьбой тюремной награждает, порча на 2 тюрьмы к тебе прилепляет. Долю твою отнимает, первый раз отправит в казенный дом, в тюрьму, каторгу. Во второй раз отправит в казенный дом, в тюрьму, каторгу. А там ты сама пойдешь и погибнешь. Обиженная святая, исполни сказанное. Закрой свое дело, никому не перебить. Кто решится перебить, тому не прожить. Заклято. Не я икону обижаю.
Не я святую оскверняю, а ты ее обижаешь, а ты ее оскверняешь. Она тебя проклинает, судьбой тюремной награждает, порчу на 2 тюрьмы к тебе прилепляет. Долю твою отнимает, первый раз отправит в казенный дом, в тюрьму каторгу. Во второй раз отправит в казенный дом, в тюрьму каторгу. А там ты сама пойдешь и погибнешь. Обиженная святая, исполни сказанное. Закрою свое дело, никому не перебить. Кто решит перебить, тому не прожить. Заклято. Вот так вместе. Икону в перевернутом состоянии. Свечи оставляем догореть. Оставляем на алтаре. На следующий день повторяем ночью. 3 дня делаете. Потом перевязываете черной нитью. Можете кинуть на перекресток, можете похоронить. И в том и в этом случае расплата неминуема. Ну, все знают, что от моих порч никто еще не уходил. И никто не мог их перебить. Желающих было море. Сами себе только сделали плохо. Вот и все. Удачи и всех благ. Всем нам остальным, имею в виду.